ребята, на канале Сюрпризы ТВ. Сегодня я покажу вам коллекцию Плей-До. Вот, я буду делать торт. Для теста мне будет важен желтый цвет. Сейчас. Вот. Они очень блестящие и яркие. Надо кружочек сделать. Тесто. Все. Украшения мне понадобится. С фиолетового цвета. Напишу-ка я сюда лол. Так, надо лепить. Не все в блесках. Рассыпается они. Вообще. Вот это фиолетовенький такой. Тоже немножко ярко-темный. Фиолетовый тоже в блесках. Мои все руки в блесках. Все, я написала туда лоб. И надо розовый цвет, чтобы рисовать сердечки. Так, да. Мягкие они такие. Мягче пластилина. Вот. Одно сердечко готово. Вот так. Вот еще одно сердечко. Можно украшения добавить. Украшения будут у меня с синим цветом. Тоже яркие и вообще мягкие, даже в блесках. Кружочки будут. Немало надо. Очень долго будет. Все руки в блесках. Так. И так. Все, у меня торт готово. Прямо сердечки, кружочки, лоб.